Сегодня у нас в гостях композитор, исполнитель фолк-музыки, музыки в стиле фьюжн, гитарист-виртуоз и лидер группы Дидюля. Дидюля, что есть для вас музыка? Ну, способ самовыражения, йога какая-то в определенном степени. Ну, еще язык общения, интересный, универсальный. Загадка в какой-то степени. Мощная энергия, которая позволяет людям выходить из сложных жизненных ситуаций. Тайна, мистика. Вот так в нескольких словах, что такое музыка. Вообще это очень неразгаданное, загадочное явление, которое снизошло непонятно даже откуда. Какие-то ноты, звуки, ритмы, которые воздействуют на человека совершенно удивительным образом. Удивительная загадка, которую хочется разгадывать. И, конечно, приятно быть к этому причастным. Ощущаю себя учеником на этом пути и пытаюсь эту загадку разгадать. Конечно, ничего не получается. Очень интересный, развернутый ответ. Мы знаем, вам подарили первую гитару в возрасте 5 лет. Что потом вас двигало, что помогло? Ну, вообще сам звук гитары нравится на физиологическом уровне. Просто вот эти вибрации, струны, вот это созвучие, сам корпус, его приятно держать в руках. Это четко прям физиологичные точки зрения, очень приятно. Но потом уже сами какие-то конструкции музыкальные, которые можно на ней извлекать. То есть гитара мой инструмент, четко так, начиная от физиологии, кончая уже самой звуком, тембром, звукорядом и вообще композиторскими ее возможностями. Поэтому, когда мама подарила инструмент, я понял, что мне с ним просто приятно проводить время. А потом был период уличных каких-то посиделок, гитара, вообще популярный инструмент в эстрадном жанре, вообще рок-музыка, бардовская песня, очень универсальная, ее легко можно взять с собой в поход, на улицу, на лавочку, где угодно. Вот эта универсальность, она и привлекала и давала возможность экспериментировать и на гитаре сочинять. Собственно, потихонечку перешел к экспериментам, к сочинительству. Электрогитара, путь современной музыки. Но потом уже дальше совершенно четко я увидел бесконечные горизонты в инструментальном жанре, стал им заниматься целенаправленно. Уже где-то лет 17-18 понял, что инструментальный звук гитарный мне больше всего нравится. Это стиль, это направление, и вот так, собственно, и занимаюсь по сей день всю свою сознательную жизнь именно инструментальной гитарной музыкой. Отлично. Наверняка еще ее форма. Ну, конечно, форма, да, интересно, удивительно. Хотя сейчас, знаете, какие формы есть? Треугольные, какие-то овальные, вообще бесформенные инструменты. Они существует очень много видов. Гитара развивается, этот жанр вообще, конструирование гитар и сама гитара молодой инструмент считается. И мне, конечно, больше всего нравится классическая форма гитары, классическая испанская гитара, фламенко в частности гитара. Хотя она очень универсально развивается, и куда путь развития заведет, вообще не ясно. Мы видели много ваших концертов. Скажите, как пришла вам идея объединить гитару и симфонический оркестр? Ну, она витала давно, потому что многие произведения обладали определенным оркестровым, скажем так, закадровым звучанием, то есть неким таким под звуком таким симфоническим. И потихоньку обрастал мой состав музыкантов. Появилась медная группа, появились какие-то совершенно интересные другие тембры, краски, а потом струнные, и уже я понял, что дальше уже оркестр это само по себе не, уже напрашивается абсолютно точно, навскидку. Но вообще в середине 2000-х, 2004-2005 уже первые эксперименты начались соединять гитарные звуки, гитарно-композиторское направление с оркестром. И вот с Лиоттой, в данном случае, с аранжировщиком, мы вместе сделали альбом «Музыка неснятого кино». Она выступила как автор аранжировок, оркестровок, симфонизировала это все красиво. И, собственно, появился первый альбом. Это наш первый эксперимент, 2006 год или 2007, точно не помню. Потом работа продолжалась. В конечном итоге мы видим то, что мы видим. Мы имеем возможность показать российскую инструментальную музыку, современную, может быть, в каком-то новом академическом качестве и на очень интересном высоком уровне. И мне судьба подарила эту возможность приезжать в город и играть эти мелодии, играть новую музыку в таком ярком, совершенно мощном обрамлении под названием симфонический звук. Мы к этому шли много, долго, кропотливо и терпеливо, шаг за шагом, месяц за месяцем воплощали эту идею, мечту. И вот она воплотилась. И мне радостно ее представить, подарить зрителям и слушателям. За этим стоит очень много труда, большая работа, титаническая работа, и студийная, и подготовительная. И мои друзья, команды, менеджеры, администраторы, директора,
все мы на одной волне, воплощаем эту удивительную идею российской инструментальной музыки, современный звук, масштабно, мощно, феерично, симфонично, в лучших концертных залах страны с лучшими музыкантами мы выступаем и дарим эти мелодии. Планируете дополнять как-то еще, развивать еще больше, не знаю, В орган, принципе, возможно, современные нет, какие-то нет. Я технологии? думаю, что путь развития следующий. Вот в данном случае от площадок все зависит, но если зал позволяет, то можно оркестр там, до 100, до 150 человек как бы увеличить количество, то есть по-настоящему такой большой, мощный Масштабный, совершенно, потому что все расписано, все партитуры подготовлены, и с такими представлениями мы уже показали концерты и в Санкт-Петербурге, и в Москве, в очень крупных больших залах. Все это сняли, зафиксировали, записали это. Материал удивительный получился, масштабный, очень мощный, потому что многие произведения совершенно четко нуждаются в вот этой мощи, в этой какой-то эпохальности. И концерт приобрел диапазон от самых тонких, ажурных, акустических, каких-то балладных настроений до фееричных, мощных, где соединяется и современное электронное звучание, оркестровое, и моя группа подключается, и этнические звуки, и струнные, и разные всевозможные гитары, бузуки, и вот этот оркестровый мощный звук. Это хороший эксперимент, но он музыкальный, и мне совершенно удивительным образом париться на сцене с такой удивительной командой музыкантов. Вот как раз развитие, именно расширять состав оркестровый, это да. В данном случае площадка позволяла посадить столько-то музыкантов, в каком-то зале чуть больше, где-то еще больше. Вот это, собственно, и путь, и движение, по которому мы идем. Ну и, конечно же, запись музыки в студии, новое произведение, новое полотно, эксперименты с тембрами, эксперименты со звуками. Это все продолжается. Здесь бесконечное множество вариантов и бесконечное количество всевозможных фантазий мы можем воплощать. Все зависит только от нашего желания, от нашей фантазии. Очень красиво и сочно рассказываете. Рекомендую зрителям всем посмотреть вживую. Потому что даже словами описывается музыка очень красиво. Представляете, каково будет воочию увидеть, услышать? На ваш взгляд, творческие люди, они отчасти безумные? Конечно, безуминка есть, пускай она будет. Мне кажется, еще очень важное качество любого творческого человека, и не только музыканта, художник, поэт, не знаю, какой-то человек, ну, в любом творческом деле очень важно оставаться ребенком. Вот это любопытство, любознательность, вот этот поиск чего-то, а что там за этим столбиком стоит, а что в этой кружке налито, понимаете, это все как бы очень важный момент, вот эта любознательность, любопытство, вот этот сунуть нос туда, куда тебя не просят, это вообще свойство творческого человека, и мне кажется, что пускай оно будет как можно в большей пропорции находится в людях, в любом человеке, а в творческом особенно. Вот эта детская любознательность, непосредственность, вот эта вот тяга к всему новому, узнавать и не быть таким уставшим от жизни человеком, это очень важно. Потому что многие, даже и артисты, и творческие люди, иногда такой снобизм, уже усталость, уже все видели, ничем их не удивишь. Нет, мир настолько многообразен, и ваш удивишь, и жизнь еще 10 тысяч раз, имея чувство юмора, ткнет носом в то или иное место в жизни. Сколько времени тратится на создание новой музыки? Очень по-разному. Есть произведения, которые вообще не спрашивают меня, за шиворот берет меня музыка, произведение, альбом какой-то новый, просто берет меня и тащит в студию, я уже там просто выполняю какие-то функции, не зная даже сам почему, записывается то или иное произведение, порой легко, просто на одном дыхании, и за один день можно вообще все сделать, собрать. А бывает годами мучительно, тяжело, что-то в стол пишется, делаешь, сводишь, пробуешь, играешь, не идет, не получается, каким-то образом спотыкание происходит. Все очень индивидуально, и по каждому произведению, если вот так пробежаться, по истории музыки, то каждое произведение имеет какую-то свою удивительную историю, свой путь развития, свой путь рождения. И каждый альбом — это как ребенок, каждое произведение — это как маленький человечек, который выходит в свет и начинает потом жить своей собственной жизнью, независимо от меня, от композитора, от его создателя. Поэтому одного ответа точного нет. Все очень индивидуально,
И порой это может быть в течение одного дня все произойти, а иногда это годами и годами. Мучительно, сложно, трудно. Все настроение, Да. настроение. У нас рубрика «Зимняя рыбалка». Вы любите зимнюю рыбалку? Ну, может быть, так со стороны. Проехать, посмотреть, как сидят люди в таких нахлобученных шубах и что-то ловят. Я не любитель рыбалки, честно скажу, но рыбу люблю вообще, как дегустатор. Вот, представьте, вы пошли на рыбалку зимнюю и выловили золотую рыбку. Какие будут 3 ваших желания? Ой, ну, я не знаю, вы прям меня озадачили. Желания есть, есть определенные мечты, но, наверное, рыбку все равно надо будет отпустить. В любом случае, как бы это будет... Отомстит, не выполнит еще. Да. То есть рыбку мы отпустим. Но следующее желание, я не знаю, пускай будут здоровые, родные, близкие люди, которые меня окружают. Это самая важная вообще вещь. Остальное все приложится. Остальное мы сами сможем своим трудом, своим желанием, своей верой, своей волей сможем себе обеспечить. А вот родные, близкие, о них всегда думаешь в первую очередь, желаешь им всего самого лучшего, уюта, покоя, мирного неба над головой. Это такие вещи, которые важны для меня и для моих близких людей. С учетом многолетних выступлений, остался ли у вас мандраж? Или все это сейчас Конечно, трансформировалось? руки в спокойствие, трясутся, уверенность? есть какие-то мандраж, есть волнение безумное. И вообще наладить контакт с залом. Вообще, понимаете, ведь концерт без единого слова идет, проходит. И нужно как-то увести за собой, повести. Зритель, он настраивается в какой-то степени. И порой очень непросто. И мандраж остался, и он есть, и с ним борьбы никакой вести не получается, и эффективность нулевая. С этим просто приходится как артисту считаться, мириться, с этим жить, преодолевать это вместе с этим волнением, рука об руку идти по концерту, идти по этим мелодиям. И, собственно, вот ничего не поменялось, хоть там я в юном возрасте выходил на сцену, или я сейчас выхожу. Все так же, как первый раз. Все то же самое, как первый раз. Да. Каждый раз, каждый концерт, он как новый, как удивительный совершенно, как первый проходец, я иду по этой сцене и не знаю, что будет через 2 секунды. Смотрите, если бы у вас была возможность перемещаться во времени, перед кем бы вы хотели оказаться, дать концерт? Перед концертом? Нет, концерт перед кем бы хотели дать? Концерт перед какой известной личностью? Ой, да, ну вообще Или это в вообще каком интересно. времени? Это вообще интересное состояние вообще играть музыку перед кем ты не играл, и кто впервые с тобой знакомится, слушается. Хотелось бы, конечно, попасть немножко время вообще зарождения музыки, классической музыки, прежде всего, это там 17-18 век. То есть понять вообще, как могло бы быть эти мелодии, эти гармонии, могли бы ли воздействовать каким-то образом на зрителя, на слушателя. Вот это. Хотелось бы просто географически менять точки. Наш земной шар настолько большой, были места, где еще мы не выступали ни разу, и именно перед такой публикой, перед такими зрителями, где по-другому немножко воспринимают музыку, ритмику, музыкальный ряд, латы, размеры музыкальные. Вот перед такими зрителями хотелось просто поиграть и понять с точки зрения эмоциональной и вообще образовательной, как воздействуют эти мелодии, эти оттенки гармонии, которые мы здесь, в этой большой великой стране нашли и проецируем всему миру. Поэтому любопытства много в этом смысле, хотелось бы и во времени, и в пространстве, и по территориям попутешествовать и поиграть. Здесь вообще фантазия запредельная. Какую музыку сами слушаете? Очень разную. Мир стал прозрачный, интернет позволяет прикоснуться к разным стилям, жанрам, направлениям. Поэтому от настроения могу электронную, потом академическую, потом фольклорную, потом экспериментальную, потом можно джазовую, потом можно песню, популярную, R&B, что-то из современных новых каких-то течений, поэзия, читка, чиллаут, лаунж, все на свете. И вообще плейлист обширный. Диапазон приемлемости безграничный у меня, и я в любом стиле, в любом жанре могу что-то найти, какой-то бриллиантик, для себя намотать на ус, а потом это реализовывать, воплощать в своих каких-то проектах. Поэтому здесь вообще нет стилей, жанров, ограничений, имен, ничего не буду называть, потому что все вот просто безгранично, и перемешалось все.
Помимо музыкального творчества, чем еще увлекаетесь? Ну, спорт, активный образ жизни, настольный теннис люблю, плавать, бассейн, велосипед, прогулки. Конечно, общение с любимыми людьми, родные, близкие, это вообще номер один в графике, скажем так. И, конечно же, активный образ жизни, спорт, потому что движение – это жизнь, надо давать телу двигаться, надо давать все время себе быть в тонусе, не лениться. Вот как раз лень – это такая большая очень проблема современного человека, и моя в том числе. Именно преодолевать лень, преодолевать свои какие-то фобии – это тоже задача не из легких, но она тоже интересная. То есть работать с собой, работать над собой, работать со своим телом, со своими мыслями, уметь ими управлять – это вот можно назвать таким хобби моим. Какие у вас планы на будущее? Про планы говорить не буду, пускай это останется такими моими планами, в моем ежедневнике, в моей книжке будут записаны. В любом случае творческий путь, творческое созидание. Если есть возможность творить, творите, говорю я всегда своим коллегам. Если есть возможность играть, выходите на эту сцену, наполняйте мир гармонией, красотой, создавайте эти мелодии, украшайте этот мир, насколько у вас получается, насколько у вас есть возможность. Потому что если у вас это получается, если вам это дано, это надо делать ежедневно, ежесекундно. Это, в общем-то, как бы обязанность любого человека, который причастен к творчеству, к творческой энергии, и может что-то проецировать и может давать вовне. Спасибо, Дидюля. Мы очень рады, что нам удалось пообщаться с кружкой у камина. Хоть Спасибо. Мы вас и выдернули со сцены Да, практически. спасибо вам, друзья. Давайте слушать хорошую музыку, встречаться на концертах, получать удовольствие от жизни, радоваться жизни и разгадывать. Жизнь удивительно красивая загадка. Спасибо. Полнейших залов вам. Спасибо. Спасибо всем. Пока. С вами был Юра Михайлов. Мы увидим с вами, как всегда, в выходные в 22:00 на телеканале «Зима».